Александр Константинович, как я понимаю, это наш режиссер, кот. Здравствуйте. Мы тут сидим с Каримом Покачаковым. Э, ну, Здравствуйте. Здравствуйте, Александр Константинович. Здравствуйте. Э, Знаете, у нас есть некоторые вопросы по вашим фильмам. Конечно, мы еще не все успели посмотреть, но некоторые работы мы ваши уже знаем. Ну, конечно, я прежде всего хочу все равно выразить свое восхищение вашими работами. Особенно, ну вот я вчера буквально посмотрел «Брестскую крепость», и, конечно, ну наверняка многие зрители, которые придут в зал к нам, они некоторые ваши работы знают, но многие наверняка не знакомы. Вот хотелось бы вас спросить, э, чем, вот какого рода фильмами вы занимаетесь? Я прошу задать банальный вопрос, но тем не менее, вот какой стиль кино или вот в каком жанре вы работаете? Что вам больше нравится? Вот как кинорежиссер, как вы себя представляете? Какой вы автор? Как бы вы ответили на такой вопрос? Всегда, когда отвечаешь на такой вопрос, начинаешь думать, а какой я автор. Вы знаете, в любом фильме, будь то это коммерческий государственный заказ вроде «Брестской крепости», будь то телевизионный фильм, либо э, артхаусное кино вроде «Испытания», все равно в любом фильме ты ищешь себя. И ты все равно должен быть автором в любом формате. Э, То, что любимое, ну, на данный момент испытание, потому что я, пожалуй, впервые сделал кино, которое хотел, с кем хотел, как хотел и про что хотел. Вот реализовал свою мечту, снять кино без слов, рассказать историю с помощью изображений. На сегодняшний момент вот так. Я видел у вас буквально два фильма, вот на данный момент времени это «Брестская крепость» и «Фотограф». Это маленький фильм, 10-минутный буквально, да, но это все равно два совершенно разных стиля, по сути, да, ну, по сути, два направления, два разных направления, ну, мне так кажется. «Брестская крепость» это все-таки батальные такие сцены, да, а «Фотограф» это некое такое интимное внутреннее кино какое-то, вот. Как вы совмещаете вот такого рода стили? То есть эти жанры, это разные жанры, по сути. Ну, мне как режиссеру интересно пробовать разные жанры. Каждое кино – это новое приключение. Если бы я всю жизнь снимал одно и то же кино, но мне было бы неинтересно. Для меня на данный момент тема войны, ну, я для себя ее закрыл. Мне нечего больше про это сказать. И дальше, как режиссер, я ищу другие, где мне интересно, другие точки соприкосновения. В этом смысле, ну, есть режиссеры, которые как бы всю жизнь снимают одно и то же кино. Я не такой. Мне хочется каждый раз заново открыть для себя и стиль, и жанр, и быть первооткрывателем в чем-то. Ну и, конечно, такой вопрос. Как вы нашли Карима Покачаку? Или наоборот, может быть, он вас как нашел? Как вот наш земляк, он из Хакасии, да, но вы все-таки в Москве где-то. Как вы, У меня есть, почему вы его нашли? Вот я хочу этот вопрос задать. ну, потому что искали. Вам нужен был такой типаж? Или как? Да, ну, дело не только в этом. Во-первых, у меня есть кастинг-директор, которая где-то видела Карима и позвала на пробы. И дальше все определилось на пробах, и я сразу понял, что Карим из нашего фильма. Пробы были такой разговор-импровизация. Разговор папы с дочкой. И Карим сразу мне понравился, потому что он, ну, как сказать, во-первых, не оторвать глаз, неважно, о чем человек говорит. А в кино без слов это самое важное. Ну, смотришь на человека, на него интересно смотреть. Ну и, в принципе, отношение, переживание к делу. Отношение к делу переживает за свою работу. Ну, честно говоря, мы как бы определились сразу, как только он пришел на пробу. Каков ваш зритель? Ну, мы сейчас ждем, конечно, вас в Хакасии. Как вы предполагаете, хотя бы вот, вот испытание, вот на данный фильм, да, вот как вы думаете, вот примерно кто он, ваш зритель именно этого фильма в данном случае испытания?
Это кино не имеет определенного зрителя. Одно я могу сказать, что это должен быть кинолюбитель. Человек, который любит кино. Возраст здесь не имеет значения. Человек, который готов не только потреблять, а включаться в кино и, в общем-то, работать. Потому что это не просто смотреть кино без слов. Это может только тот, кто любит настоящее кино. Брестская крепость, она для всех, а испытание для тех, кто любит кино. Но все-таки я так полагаю, что, наверное, испытание это какой-то некой интеллектуальный, возможно, да, зритель, потому что он должен понимать язык кино или нет, или я ошибаюсь? Вообще нет. Есть это кино рассказано абсолютно простым языком. Оно без второго плана. Оно, ну, есть поле, есть дом, есть солнце, есть девочка, есть мальчик, есть папа. Ну, то есть такие азбучные истины, которые доступны всем. Даже иногда человек, который не считает себя интеллектуалом, воспринимает и понимает ближе, потому что кино надо смотреть не головой, а сердцем. Вам когда-нибудь приходилось бывать в Сибири? Да, ну хотя в Ханты-Мансийске я был. А в, Ханты-Мансийск, а в Хакасии ни разу? Хакасии нет. Ну, спасибо вам за интервью, за диалог наш. Мы вас очень ждем в Хакасии. Дай Бог, чтобы все было у нас складывалось хорошо, чтобы ваше здоровье было замечательно. Ну и все наши лучшие пожелания вашей семье. Спасибо за интервью. Спасибо, да. Спасибо, Александр Константинович. Спасибо, До Карин. встречи. До встречи.